Здравствуйте! Сегодня у нас в гостях народный депутат Украины, член фракции партии регионов, Кальцев Сергей Федорович. Здравствуйте, Сергей Федорович! Добрый день, Владимир Васильевич! Как вы оцениваете февральскую сессию, если можно назвать такова есть? Скажите, начало несостоявшейся февральской сессии. Ну. Оценить сложно то, чего не произошло. К сожалению, оппозиция заблокировала трибуну в очередной раз и мы не можем системно работать. На повестке дня десятки, сотни социально важных и экономических и законопроектов, которые лежат в плоскости экономики. И те действия, которые сегодня проводятся со стороны оппозиции, можно оценить по-разному. Человек, обыкновенный обыватель, смотрит на, это, на эту ситуацию очень просто. Он говорит, неважно, кто прав, кто виноват. Я вижу одно, Верховная Рада не работает. И, наверное, по-своему он прав. С другой стороны, фракция партии Регионов, Коммунистическая партия, многие беспартийные депутаты народные депутаты готовы голосовать. Я уже говорил: на повестке дня много законопроектов, но весь вопрос упирается в сенсорную кнопку: система Рада 3 давно себя жила Я задаю себе вопрос: кто мешал Яцинику и компании, когда он был спикером Верховной Рады узаконить, в том числе и сенсорную кнопку, и нормально, спокойно голосовать. А я отвечу, ситуация простая. Даже находясь в большинстве, они не имели необходимое количество голосов, депутатских голосов, для того, чтобы голосовать. Поэтому они не вводили эту э, сенсорную кнопку. Сегодня, когда есть стопроцентный износ Верховной Рады, и это признано специалистами, мы предлагаем, ребята, давайте начнем работать. Мы должны открыть заседание Верховной Рады. Мы должны проголосовать за то, чтобы установили новую систему голосования. И будем работать. Моя позиция, в принципе, твердая. Я за то, чтобы каждый рабочий депутат приходил на свое рабочее место, то ли это его округ, то ли это комитет, которым он работает, то ли это зал, сессионный зал Верховной Рады, и голосовал за себя, а не за того парня. Хотя есть разные ситуации в жизни. Кто-то заболел, кто-то в командировке или какие-то другие объективные, я имею в виду уважительные причины. Поэтому можно по-разному оценивать то, что происходит сегодня в плане голосования, но есть явное нежелание оппозиции работать. По одной простой причине, они сегодня находятся в меньшинстве, они не могут в определенной степени влиять на то, что происходит в Верховной Раде, хотя все их продуктивные, скажем так, законопроекты, они однозначно принимаются. За разумное голосуют все, где бы ты ни находился, в оппозиции или во власти. Но им сегодня выгодно срывать работу Верховной Рады и на этом пиариться. Если Верховная Рада заработает, тогда тема э, голосования вообще снимется с повестки дня. И у них остаются только, скажем так, э, ситуативные выступления по некоторым законопроектам, по которым можно... Голосовать, э, по которым можно критиковать большинство. Ну а сегодня Майем Мая. Сергей Георгиевич, ну это в Верховной Раде. <coughs> Вы первый заместитель э, руководителя комитета по комитетским вопросам. В комитетах какая-то работа идет? Вот та же оппозиция работает, <coughs> что-то делает в комитетах или нет? Статья 10 регламента работы Верховной Рады, пункт 4, говорит о том, что комитет может работать и вперед между сессиями. Но по решению Конституционного суда, к сожалению, любые собрания депутатов они могут проходить встречи, но мы не можем официально принимать решения. Что сегодня происходит в нашем комитете по экономической политике? <coughs> К сожалению, мы не смогли в короткий промежуток времени назначить глав подкомитетов, потому что шел переговорный процесс. То есть комитет И... нелегитимный. <coughs> комитет легитимный, не назначены главы подкомитетов. Но тем не менее, мы договорились с председателем комитета, который является сегодня представителем от объединенной оппозиции, о том, что в комитете нет никакой политики, одна экономика. Поэтому предварительно согласованы кандидатуры, и люди работают в комитете по своим направлениям. Как только заработает Верховная Рада, мы буквально в первый день в обеденный перерыв проведем заседание комитета, назначим глав подкомитетов и дадим легитимность многим решениям и наработкам, которые сегодня лежат в повестке дня, но официально мы не можем за них проголосовать. Ваша работа выходит за рамки комитетов, в котором вы работаете, в том числе вот по программе «Доступное жилье», которая, казалось бы, не имеет отношения к комитету по генетическим реформам. Что это за программа? Ко мне обращаются очень многие люди с жилищным вопросом. Суть обращения в следующем. Я подготовил обращение на вице-премьера Вилкула Александра. Суть обращения следующее. Расширить круг участников государственных жилищных программ. То есть мы хотим повысить доступность кредитно-финансовых механизмов для значительно большей части населения, которая нуждается в улучшении жилищных условий. Кстати, у нас в области более 69 тысяч семей стоят на квартирном учете. Из них половина из города Запорожья. я могу дословно зачитать. Вот смотрите, статья 42 жилого кодекса, жилищ, жилого кодекса Украины. Квартирный учет необходим гражданам для бесплатного получения жилых помещений, а не для приобретения жилья за свой счет. Пусть, извините, я, значит, смотрите, статья Жилого кодекса, Жилого кодекса Украины говорит о квартирном учете. И э, суть в чем? То есть мы хотим, чтобы э, э, был открыт доступ к программам не, тех, э, не только тех людей, которые стоят э, в очереди. А э, человек может встать в очереди, если э, норма на одного человека не более 5-8 метров квадратных на человека. Это нормы приняты еще в 1987 году. А чтобы мог человек встать в очередь, который сегодня имеет, например, 9, 10, 11 метров жилья, да, но он первое, имеет возможность, есть какие-то там первые сэкономленные средства в семье, и он э, хочет э, участвовать в одной из пяти программ, э, содействующих приобретению жилья. Поэтому э, письмо отправлено, посмотрим. Если мы увеличим до 13,2 метров квадратных э, для на человека, да, прописанных в том же жилищном кодексе, тогда мы сможем дать возможность многим семьям, в том числе и молодым, участвовать в этих программах. Вот суть этого обращения, поэтому я жду ответ. Более того, я постараюсь встретиться с Александром Юрьевичем Вилковым на той неделе и поговорить более предметно на эту тему. Потому что письмо письмом, но ну, тем не менее должно быть живое общение. Но оно разумное, оно, это, это вышло из ну, это и с жителями, для строителей будет, которые да. приходят практически каждый вот прием вы затронули с этими вопросами. Сергей Федорович, затронули встречи, вот вы продолжаете активно работать на округе. Какие наиболее проблемные вопросы люди поднимают для того, чтобы вы их решили как народный депутат там, в парламенте? Вы знаете, вопросов, ну, очень много, и я очень тесно, кстати, работаю, в том числе, с нашей мэрией, с мэром Александром Ченцановичем Сином. Есть его предложение, как городского головы, могу просто сказать, ну, в качестве примера привести. Например, есть закон, который регулирует товарооборот алкогольных напитков, да. И вот там написано, например, один пункт. Нельзя продавать алкогольные напитки в школах. И точка. Ну, но, -то можно но, но это говорит о том, что можно продавать спиртной напиток в метре, в киоске, в метре от школы. Ну, поэтому, у нас есть такие примеры. Да, поэтому мы вносим. Я на основании письма городского головы внес изменения в законопроект о, о том, чтобы органам местного самоуправления дали возможность самим дополнительно регулировать. Міста Ристояння. розміщення алкогольних точек. І таких е, вопросов дуже багато. Второй вопрос, наприклад, питання забезпечення житлом звільнених військовослужбовців після е, розформування військових частин. <кій> Слідче питання адміністрування, адміністрування податку на нерухоме майно, питання, питання е, відносно підвищення тарифів на окремі послуги, які надаються головною Державною фітосанітарною інспекцією. Цей вопрос, ми, кстати, вже вирішили. И э, сегодня уменьшены э, тарифы. Есть э, законопроекты, которые я готовлю на основании обращений э, граждан. Их сегодня 9. За, э, например, э, изменения в налоговый кодекс об особенностях налогообложения предприятий оборонного комплекса. Инициатива завода «Искра». То есть завод в 2011 году сработал в убыток. В 2012 году... Сработал прибыль, компенсировал часть убытка. Но сегодня по новому законодательству это не в счет. и Из завода э, на основании э, нового закона изменения в э, дополнительно вымывается оборотные средства. Да, с одной стороны, государство имеет короткая, в короткой перспективе дополнительный доход, но все может закончиться тем, что через год, через полтора, закон зав, завод, завод просто станет. И весь оборонный комплекс. Закон э, о бесплатной правой помощи родителям многодетных семей и одиноким матерям, воспитывающих трех и более детей. Законопроект о внесении изменений в таможенный тариф, а именно снижение возной почвы на лун цветных металлов. Инициатива Днепроспецстали. Закон о ветеранах и ветеранских организациях. Предоставление права на пенсию за особые заслуги от сам многодетных семей. Я считаю, что отцы не менее заслужили. Если вырастили э детей. Ну да. Поэтому хоть как-то поощрить. Я считаю это нормально. И многие другие вопросы, которые поднимаются жителями на приемах. Я не говорю о ремонтах подъездов, домов, крыш, канализации, ну, вентиляции. Это, отдельная тема, да, это, это да. отдельная тема, с которыми люди тоже приходят на вопросы, и мы вынуждены реагировать и тесно работать с мэрией. В определенных случаях удается решать и эти вопросы. Сергей Федорович, вот мы видим, как активно идет восстановление концертного зала имени Глинки. Мы знаем о вашей любви к симфоническому оркестру. Что там за идея у вас возникла по поводу его переименования или изменения статуса? Я считаю, что наш... Запорожский академический симфонический оркестр уже вырос из тех коротких штанишек, и он достоин звания быть национальным. У нас в Украине четыре оркестра, которые имеют звание национального. Поэтому э, были обращения э, главного дирижера Реди э, Владимира Васильевича по этому вопросу Вячеслава Васильевича. И я с ним тоже неоднократно общался, предлагал свои услуги. И сегодня есть письмо за подписью 10 депутатов от запорожской области на министра культуры Новохатька Ленина Михайловича с просьбой поддержать эту инициативу. Письмо отправлено, но тем не менее на ту неделю я себе запланировал встречу. По этому вопросу. И я понимаю, что такие вопросы невозможно решать просто письмами. Поэтому надеюсь, что все-таки наша инициатива будет поддержана. Хотя это дополнительная нагрузка на бюджет, я прекрасно понимаю. Да, С другой стороны, коллектив, который имеет десятки э, наград в течение последних 15-20-30 лет. То есть он заслужил быть национальным. Мы будем делать все, чтобы. Запорожский областной симфонический оркестр имел это звание. Сергей Юрьевич, вот э, буквально несколько дней назад была создана группа за развитие Запорожского края, куда вы вошли, <coughs> как же, в составе 11 депутатов. Но я там не вижу фамилий Кужель, не вижу фамилии Соболева. Это что, политическая подоплека или нежелание помогать региону? Надо отдать должно нашему губернатору Пеклушенко Александру Николаевичу, который говорит, этот вопрос вне политики задача иметь как можно больше депутатов лоббистов, то есть депутатов, которые защищают интересы Запорожской области в городе Киеве. И здесь не важно какой партии. Но они не явились почему-то. И приглашения были раз, э, разосланы, в том числе и Соболеву, и кожи По каким-то определенным причинам они не явились. Не было э, с нашей стороны одного нашего э, депутата регионала, но человек позвонил, сказал, я за, пожалуйста, моя я подпись. Можно не приезжать. И, и никаких было. вопросов нет. Да, то есть все, все депутаты-регионалы, депутат-мажоритарщик э, Панамарёв Александр Сергеевич из города Бердянска, э, Зубчевский Александр Петрович, представитель ком Компартии, мы все подписались под этим документом. У нас всех избирал Запорожский край. И задача, с которой мы шли в Верховную Раду, это защита интересов Запорожского края и лоббирование его э, ну, проблем, те, которые нужно решать, социально-экономических проблем. Почему Кужели и Соболев не откликнулись на эту, эту инициативу? Мне сложно судить. Хотя они свою карьеру, в том числе и политическую, начинали с города Запорожья. Они стартовали с города Запорожья. Город Запорожья дал им высокий Ну, считаю, слова. что они выросли из этого города. Господь Бог им, судья. Он им не нужен. Да. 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 Владимир, сегодня, когда парламент вот так вот второй, две недели гуляет, очень на повестке дня стоит вопрос о зарплате, которую получают народные депутаты, невзирая на то, что они работают три льготы. Если не секрет, какая у вас зарплата и какими льготами вы можете пользоваться? За январь я получил полную зарплату 14 700 гривен. Это на руки или грязными? На руки. Кстати, на той неделе мы собирали нашу фракцию партии регионов и были инициативы от многих депутатов, несмотря на то, что мы не являлись инициаторами блокирования этой работы, приходили каждый день на работу. В ради минимум было 240-250 человек, хотя для голосования достаточно было 226 голосов. Мы приняли решение всей фракции перечислить деньги за прошедшую неделю, за которую мы официально не работали, в областные детские приюты. В частности, в Запорожской области это Пологовский областной приют для детей Сира. До последней копейки с каждой зарплаты депутата регионала в том числе и э, Пономарева Александр Ильич, мажоритарщика э, беспартийного, эти деньги будут перечислены. Это наша позиция. Я считаю, что это достаточно моральное и правильное решение. Ну, к сожалению, мы, мы не были инициаторами. Что еще могу сказать? Льготы. Да, депутат, народный имеет льготы. Я скажу, какими льготами я пользуюсь, какими не пользуюсь. Я хочу раз и навсегда снять этот вопрос. Потому что иногда, я понимаю, что это сладкая тема для журналистов. Э, но тем не менее, я считаю, что и они должны достаточно объективно и индивидуально в каждом случае подходить. Я пользуюсь одной единой льготой. Это авиаперелеты. Минимум раз в неделю я стараюсь быть в Запорожье. Туда-назад 8-10 перелетов каждый месяц. 10 ночей находиться в поезде или 8-9 часов в дороге, это очень сложно и накладно. То есть ты после этого просто... Но это правда льгота? Но, Но дальше. <къех> я не пользуюсь. Я не встал в очередь на жилье. Я не живу в гостинице, я не пользуюсь служебным автотранспортом Верховной Рады. Если будет сохранена социальная льгота о выплате э, э, депутатам пособия, там, на, э, выплата по здоровью, я обязательно эту, эти деньги возьму и потрачу их до последней копейки в те же интернаты, в те детские дома. Я официально отчитаюсь на своем сайте. Я считаю, из этого не надо устраивать шоу, там, всякие эти клоунады, которые иногда выстраивает оппозиция. Есть возможность, возьми, но отчитайся, как ты их потратил. Считаю, что я, я самодостаточный человек, мне не, мне не нужны эти деньги. И в 2007 году, когда я был в 2006 седьмом году народным депутатом, когда распустили Верховную Раду, мы договорились с депутатами, точно так же мы часть этих средств брали, уже не будучи депутатами. И я все эти деньги отдавал людям, потому что работает моя общественная приемная. С братом с Владимиром Федоровичем Кальцевым мы десятки в сотни раз больше потратили, средств на социальную помощь и другие программы, чем вот эти деньги. Спасибо. Ну, их надо было брать и тратить, просто Серьезно. отдавать по помощь конкретным Давайте мы дальше двигаться. Вы <свят> очень много работаете с ветеранскими организациями, к вам они обращались с законодательными предложениями. В чем заключаются инициативы, которые вы поддерживаете на законодательном уровне, которые касаются ветеранов? Когда меня выдвигали, в том числе и городская организация наших ветеранов, возглавляемая Короленко Виктором Дмитриевичем, с Виктором Дмитриевичем и с его активом было достаточно много встреч. Мы сейчас продолжаем активно встречаться, и не просто встречаться, а и сотрудничать. И я помогаю и Ленинской, и Заводской ветеранским организациям, потому что я прекрасно понимаю, какое, какое там положение. Поэтому, пользуясь случаем, обращаясь к бизнесменам и предпринимателям Ленинского и Заводского района, все-таки обратить внимание на тех людей, которые всем нам проложили дорогу. Мы не воевали, мы не строили так, как они. Поэтому это наша социальная долг и обязанность. Но что мы делаем? В Украине сегодня существует четыре закона, которые определяют статус ветеранов о социальной защите детей войны, о статусе ветеранов войны и гарантии их социальной защиты, защиты об социальной защиты ветеранов труда и других граждан преклонного возраста, и четвертый о статусе ветеранов военной службы органов внутренних дел. <как> Предложение одно. Эти четыре закона обвинить в один о ветеранах и ветеранских организациях, где будут четко определены категории ветеранов, меры их социальной защиты и условия создания и функционирования ветеранских организаций. К сожалению, частично эти законы не выполняются в силу разных объективных социальных объективных субъективных причин. И создание единого закона позволит более четко относиться и чутко к государству, тем людям, которые более чем кто-либо, к той категории населения, которая заслужила вот эту социальную защиту. Сергей Федорович, Меч Святослава, известно ваше участие, ваша семьи, за ваши деньги был выкуплен. Сегодня уже есть попытки, будем говорить, рейдерского захвата, оставить его в Киеве. Как вам кажется, какой статус этого меча должен быть и как он повлияет на развитие нашего города? Я думаю, что все желания представителей Киева там, и других некоторых историков оставить меч в Киеве остались уже где-то там, позади. А была инициатива бывшего президента Ющенко, Виктора Андреевича и ряда других общественных деятелей оставить меч в Киеве. Меч имеет огромную ценность. Такого второго меча не то, что на Украине, его в Европе, его в России нет. Меч X века богато инкрустирован. Кстати, в 30-х годах, когда проводили раскопки, нашли... Подобных пять мечей, но это были мечи рядовых дружинников. Вот. А этот меч, по всем признакам, может быть и мечом самого Святослава, или кого-то из близких к нему, да, по близких к нему людей. Да, да. Поэтому меч отреставрировали, кстати, за средства нашего заповедника Хортица. Более 60 тысяч гривен вложили в отреставрирование меча. Более года его реставрировали. И потом они попросили оставить меч на экспонирование в Национальном музее истории Украины. И потом появилось желание его оставить. Меч действительно историческая находка. Скажем, такая реликвия. Президент Польши приносит присягу на мече. Наш президент приносит присягу на Пересопницком Евангелии. И у нас есть мысли э, все-таки перспективы, э, перспективе возможно внести изменения в закон, и чтобы президент присягался в том числе и на нашем мече. Приезжал Запорожье, мече. присягался. Но находиться он должен в городе Запорожье. Десятки, сотни скифских захоронений, которые были раскопаны, все эти коллекции находятся во всех странах мира, Европы, России других, и других. Но только они в Запорожье, только маленькая толика. Шри Поэтому Шри. за каждую святыню мы будем бороться и больше никому ничего не отдадим. Спасибо. Передача наша подошла к концу. Напоминаю, у нас в гостях был народный депутат Украины, член фракции партии регионов Кальцев Сергей Федорович. Спасибо всем и до свидания. Спасибо.